ровно 5 минут назад. Мамочка, а можно мне, пожалуйста, пойти вот это на... Вот это как он называется? На лифт. Едет, который. Ну, Это туда я. и обратно? Да, съездишь? туда и Ну, обратно. Даша, бери за руку. Ай, Даша, ура! Туда и обратно. Давай вместе. Даша, не надо, пожалуйста. Даша! О, крутые фотографии. Да не надо фоткать. Готово. Не надо фоткать. Ну, короче, здесь в Ушане только есть место вот одно в Ростове, которое в мире, которое вот это очень круто. Дорогие подписчики, если вы будете слышать, скажите, что лучше, Макдональдс или все-таки это все? Пойдем отсюда. Или это все? Мне кажется, лучше это все. Да, вот это. Здесь и Мега, и Икея, и Ашан. Здесь даже игровой центр есть Лего. Лего игровой центр. Тихо, не закрывайся. О, здесь. Даша, пойдем. Просто А ты едашься? Я хочу в туалет. Ну там туалет сходим, не знаю, где туалет. Это ты едашься? А ты опасался. Ой, мамоньки. Вот стой. Дебила, если честно. Даша, держи меня за руку крепко. А ты стой такая. Эта штучка такая. Пойдемте быстрее. Да не надо. Смотри, что я ударю, смотри. Нельзя. Нельзя так, да. Че? Ничего. У меня лучше все равно телефон. Он и больше у меня размерами. И выше. Ух ты! Так, сейчас надо быстро. Смотри. А то ноги съедят. Да. Андрей, руку. Балда Ивановна. Ты вообще ни разу не была, Балда Ивановна. Я была тут. А что не знаешь никуда? Туалет не там. Ладно, покажи, где туалет. Я не буду показывать. Пойдем. О, как туалет идет. Я перепутала. А, там где касса, да. Я попала. Первый век. Быстрее, папа, что ты Туалет там. Папа не заметил, что он там. Все, шел, быстро. Я просто тебе что хочу сказать. А где Лего? А? Лего где? Да, ну там, да. Прям туда. Туалет уже забыли. Так, вы в женские идите, а я в мужской. Ну, в принципе, да. Вот мы в такой умывальнице. Руки моем. А руки мы не помыли. Мы руки моем. Не заходи сюда. Это же красиво, если честно. Сейчас я вам все покажу. А, ты в туалет забегал. Выйди, Андрей, тут женский туалет. Что здесь можно? Короче, тут прикольно. Руку, да. Даша, руку. Руку дай, да. Быстрее. Мы можем папу найти, я это делала. Сюда в туалет пошел, я его встретил. А вот ты в туалет ходил? Да. Да, Даша ходила тоже? Смотрела, как так и что вы там, девочки, делали. Вот что-то вместе не девочка. Ладно, пойдем спускаться. Я не хочу потеряться, Андрей.
Нет, то, что была, и все тут знаем. Я здесь миллион раз. Ну сколько раз? Пойдем обратно. Быстрее. Ой, как я тули. Даша, быстро забегай. Ой. Мама, Пойдем быстрее туда. Мама! Нет, подожди, не надо. Телефон Мы с вами. А мама, вот это, кока-кола. Если получится мне, 2000. Пойдем, Даша. Даша. Быстрее. Фанта. Да это не Кока-Кола, ты хотел Что? Кока-Колу. Я хотел или фанту, или кока-колу. Или фанту, или кока-колу. Покупай Кока-Колу, она лучше, чем Фанта. А Фанта с грушей есть. Еще в магазине растут кукурузу. У меня 1000, вот мелкие деньги должны быть. Вот смотри, 35, 45, 60. Сейчас 1000. Даша! Руку! Здесь написано, сдача не дается. Тем более. Сюда. Да. Да, Нет, куда? Куда? А мы, Оксана, мы сейчас тут пофоткаемся, хорошо? Там папа уже рвет и мечет. Пошли лучше, а то папа еще будет делать. Пойдем на видео, Даша. Даш? Сейчас он будет получать, а мы товар, а мы там пофоткаем. О, хорошо. Иди сюда. Здесь машина. Бжик. Вот она. На лучшем виде. Так, Нормально. а выехала машина, где мы стояли, она выехала. Ну я Вон знаю. она. Вон он, да, папа. Папа? Папа. Только что-то он нас ищет. Так, сейчас мы получим. А куда он едет? Андрей. Даш, мы сейчас получим? Я сейчас выяснять, разборки идут. Давай, всем, табор забегаем. Ты чё? Я спрашиваю. Открывайте дверь. Спрашиваю, ты чё? Батя. Вася. Давай, залезай. Батя, вы не подпряли? Колу не купили, давай. Даша, я ты. Я еще Кока-Кола. Там надо деньги мелкие, у мамы только 1000. Да, блядь, ты на мою... Сумку наступила. Да блин, уйди. Я застряла. Что виновата? Да Лизе скажите, что... Его нужно...